Петербурге по подозрению в наркоторговле задержан военнослужащий-контрактник. Войсковая часть 67-17. Должность? Контролер. Звание какое у вас? Младший сержант. Павла Рябчикова оперативники госнаркоконтроля взяли с поличным. Младший сержант продал несколько граммов амфетамина, после чего на него сразу же надели наручники. Незаконную сделку военнослужащий совершал, не стесняясь, прямо в форме, со всеми знаками отличия. Во время досмотра у него было обнаружено еще около 30 граммов амфетамина. Сейчас оперативники выясняют, сколько клиентов у Рябчикова было среди сослуживцев. Дальше делом младшего сержанта займется военно-следственный комитет.